Почему скрипит самокат и как это исправить? Самокат скрипит, когда пыль или кусочки краски со стакана попадают в рулевую. А еще от жестких приземлений на заднее колесо. Тогда прома немножко перекашивается. Чтобы это исправить, рецепт есть только один. Это разобрать рулевую, протереть либо сухой тряпочкой, либо салфеткой прома и стакан, и все обратно собрать. И ничего смазывать не нужно.